Так, дорогие друзья, не прошло и часа, как я решил поменять этот фильтр салона. Для этого надо, у меня, вот, фокусируйся, ага. Вот такая вот звездочка на Т20. Вот. Берем вот такую отверточку. Вот. И где находится у нас фильтр салона? Что мне нравится, у меня был Opel, и у него очень неудобно было менять прям в салоне под печкой. Но Volkswagen это совсем другое. Вот. Первый, второй, третий, четвертый. Вот их откручивать. Для удобности можно резинку снять, вот эту. Уплотнитель, который вот этот. Ну, в принципе, сейчас пока не мешает открутить пару. Вот тут интересно, какой там фильтр. Или меняли его, или нет. Не знаю. Так. Открутить можно и без снятия резинки вот этой уплотнительной. В общем, что классно, вин-коды по всем машинам. И тут, и везде, где не этот, и наклейки различные везде. Так скажем. Так, вот есть такая типа не то пенопласт, не то. Вот снимаем аккуратно. Вот такая вот штучка. Вот снимаем. Сняли. И снимаем вот эту пластиковую. Вот такой. И вон он стоит. Фильтр. Так. Клац. И вот здесь клац. Клац. Ну, если это двумя руками делать, намного удобнее. А если одной, не так уж и удобно. Но выполнимо. Да. Не очень чистый. А скажем, и перышки тут, в общем, он забитый полностью. Вот эта рамка, она снимается. Вот она снимается. Вот. Это сюда вставляем потом новый. А этот в топку. Зимой сгорит. В общем, вот так вот. Сейчас будем ставить новенький. Так, ну вот он, новый фильтр. Вот старый. Вот новый. Распечатываем.
разницу, я думаю, вы заметите. Я не знаю, был он белый или такой он и есть серый, но судя по... Он был чуть светлее по-любому. Ну вот этот вот такой белый. Этот вот такой. Ну, мне кажется, больше от пыли. Вот местами есть вообще запыленный, забитый. Вот. Значит, вставлять вот эти вот ушки. Вот. Они должны становиться вот такие эти. Вот. Они должны заходить сюда. Вот в эти места. Вот, первую попал. И вторая. Вот. Все. Уплотняем его, прижимаем, чтобы все село на свое место. Вот, смотрим замочки. Вот эти должны быть ко мне, а вот это туда, к салону. Вот. Вот таким образом его вставляем. Так вот. Так. Вот. Вот фильтр на своем месте. Резиночку ставим. Ага, да, резиночку можно. А в принципе, сначала можно вот эту пластмассочку поставить. Вот. Так, вот получается вот таким образом наша пластмасска становится на свое место. Наживляем винты. И все. Зажимаем. И все. И потом перейдем вот сюда. Фильтр для дроссельной заслонки. Воздух для двигателя. В общем, снял крышку фильтра. Вот такой вот грязный фильтр. Тут не тяжело снимать. Снимать вот этот патрубок. Вот он стоит. И раз, два, три, 4, 5, 6, 7 винтов. Открутили, подняли. Вот тут, правда, под этим кожухом неудобно. Можно снять вот этот кожух, отвести его там. Ну, я немного так загнул.
И нормально пошло. Открутилось. Вот такой вот грязный фильтр. Ну и он у нас есть новый. Вот он. Вот такой вот Гольф 4. Вот. Думаю просто поменять дроссель, что ли. Ладненько, хорошо, посмотрим. Так, ну, решил я снять дроссель. Вот он. Тот, что я снял, который не поддается адаптации. Вот. Какие могут быть проблемы, когда не поддается адаптации? Не адаптируется. Вот двигатель тут стоит. А тут вся система, дорожки. Бывает такое, или дорожки уже все, или в этом движке щеточки стоят. Их тоже надо. Если щеточки уже, то все понятно. Двигатель не срабатывает и не дает сигнал на компьютер, что дроссель открылась на столько-то. Он не догоняет. Там двойное такое. Вот. Ну, пока я туда лезть не буду. Поставлю вот этот, адаптируем его. Посмотрим, что он скажет нам. Вот. Так что, если что, засниму, покажу. Все, тогда всем пока. В общем, поменял я дроссель. Вот он. Поменял его. Почистил, что там можно было почистить. Поменял фильтр. Вот. Ну, а так особо тут ничего такого. Вот. И способ адаптации. Снял плюсовую клемму. 5 минут. Надо, чтобы постояло. Вот. И потом зажигание включаешь. 15 секунд ждешь и запускаешь. Ну, такой. А нормальная адаптация, поеду потом на компьютерную диагностику, подключимся и будем смотреть, как эта дроссельная заслонка работает. Вот. Ну, в принципе, сейчас завел на холодную, не дергается, не троит. Даже обороты выше держит, чем та. Ну, посмотрим. Вот так вот, ладненько. Всем пока. Удачки, хорошего дня, не ломайтесь. Все, пока.